заперты. А мы остались тут, внутри, с тем, от кого убегал Орион. Наш спаситель бросил нас? Ты сомневаешься в Орионе? Он дал нам все, что обещал. Все и даже больше. Мы обязаны ему жизнью. Человек в черном не будет последним. Но ты думаешь, он что-то от нас скрывает? Наверняка. Где простолюдин мог научиться такому красноречию? Или как лечить болезнь? Он же не врач. Я ему благодарен. Но разве он один из нас? Ты слепой? Он дрался за нас, за свой народ. Вспомни Джейкоба, Салли, всех тех, кто погиб на улицах, всех, кто поверил ему. Ты увидишь, брат, когда наши знамена поднимутся над всеми башнями. Надо выпить. Железо не ломается. Ошибочка. Горячий кофе сейчас бы не помешал. Наверное, все уже на корабле. И они забрали сходни. Ладно, на корабль можно попасть и без них. Взгляни на товары.
Не задерживайся. Орион намерен плыть. Утренний свет еще не готов к плаванию. Это половина доков, сбитая в некое подобие корабля. Так скажи спасибо, что нас с тобой не взяли на борт. Но если Орион угрозит опасность, мы должны защитить его. Стой, где стоишь, и высматривай вора, как велел Орион. Скорее бы все это закончилось. Погода меняется. Сама. Кто идет? Не испытывай мое терпение. Выходи. Я ничего не вижу. Между рассветом и темным я что-то слышу. Что? Там что-то дёргается? Даже себе верить нельзя. Голова раскалывается. Он меня получил.
есть тут кто? Наверное, показалось. Жалко. А я как раз хотел размяться. Это не может так кончиться, когда рассвет столь близок. Чертов хитрец. А ну хватит! Выходи на свет! Прячься в тени! О! Братья, сюда! Я ранен! Пора доказать свою веру, брат! Куда он делся? Thank you.
Продавали бы тут баланду. Видать, испугался озаренных и сбежал. Будь начеку, он может вернуться. Рассвет близится, и я встречу его.
Железо ржавеет. Механизм... Щелка, видимо, отошла. Нельзя тратить время на каждый день. Это я возьму. Ее время.
разговор. Надо бы еще посмотреть. Часовня не в безопасности. Этот человек в черном. Кажется, он ищет смерти. Или просто не боится ее. Но всяко он не из людей порода. Скорее бы все это закончилось. Походу, не придется. Кажется, у меня зуб шатается.